В Беларусь приходит добровольная общественная акция «Лес, добро, порядок», направленная на благоустройство лесного фонда и формирование экологической культуры. Инициатива объединяет жителей страны вокруг важной цели – бережного отношения к природным ресурсам и сохранения лесов как национального богатства. О том, как дружно сажали лес представители Брестского объединения профсоюзов, областных организаций и отраслевых профсоюзов, расскажут наши корреспонденты. Вот так вручную с помощью нехитрого приспособления меча Колесова, когда саженцы переносятся в почву вместе с землей, и велась посадка деревьев, которые только через 80 лет станут настоящим хвойным лесом. Проводится эта акция для того, чтобы популяризировать наше лесное хозяйство, для того, чтобы люди немножко ощутили, поняли то, что лес не просто сам растет, а нужно приложить какие-то усилия для того, чтобы посадить этот лес, ухаживать за этим лесом. На сегодня 40% всей территории Беларуси занимают леса, и это действительно наше народное достояние. Но при этом нужно и помнить, что только 3% из них могут называться деловой или спелой древесиной. Поэтому такие акции, как «Лес, добро, порядок», и призваны приумножить природное богатство страны, чтобы сохранить его для потомков. Возрождение леса – это всегда очень важно, это такая народная акция. Мы каждый год участвуем в посадке леса, восстанавливаем природное богатство. Поэтому для нас это важно. Это наша страна, наш лес. Въезжаешь, когда в нашу страну, это леса, поля, красота, поэтому хочется, чтобы потом наши дети, внуки, они видели эту красоту, которая у нас есть, чем мы славимся, и хочется, чтобы наша была страна зеленая, красивая, процветающая, как сейчас. На делянке в Каменецком районе на площади свыше 5 гектаров было высажено около нескольких тысяч молодых деревьев. Поучаствовать в акции смогли все желающие. Своим долгом принять участие посчитали и в Брестском областном объединении профсоюзов. Мы не только садим лес, мы еще наводим в лесу порядок. Мы собираем где-то мусор, если он есть. У нас леса чистые, у нас красивые, богатые леса. Но все равно где-то появляются какие-то очаги, которые мы сегодня тоже будем убирать. А так коллективное высаживание леса, оно всегда сплочает и ведет к новым подвигам, трудовым подвигам. В рамках республиканской акции «Лес, добро, порядок» будут проведены и другие мероприятия, направленные на благоустройство и наведение порядка на земле. Работа по приумножению и сохранности природных богатств будет продолжена в течение всего года.